Привет, Дима! Сегодня наступает твой день рождения, и мы решили тебя сегодня приветствовать. Привітати тебя решили не только мы, але и купа твоих інших знакомых або просто випадкових э, встреч. О, привет, Дима! Наконец-то и мне дали слово в этом видео. Я уже третий раз пытаюсь придумать речь, <laughs> и ничего не выходит. В общем, смотри видео и наслаждайся. Утюг! <laughs>

i you not better Да, я упор Да я вообще никогда, я только пришел. Раз, <смех> два, <смех> три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Все, дождался. С днем рождения! С днем рождения! брук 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 С днем рождения! Тебе всего всем классного, хорошего Дима, Дима, с днем народа. С днем народа! Дима, счастья, здоровья и здоровья. Ну, в общем, с днем рождения, Дмитрий. За вас счастье, здоровья, любви. Днём рождения, Дима! И еще раз днем рождения. Раз, два. Три. Четыре. Пять. Дима, поздравляю тебя с днем рождения. Сегодня тебе самого-самого-самого крутого. Наконец-то у тебя будет, наверное, нашумевшая грандиозная днюха. Ты проведешь не, не в одиночестве, хотя, может, это противоречит твоим правилам. Но вообще, желаю тебе всего самого победного, самого крутого, и чтобы э, этот день дети запомнился навсегда. Вот. Всё. С днем рождения. С днем рождения, Дима. Тебе желаю огромную кучу денег и частого крутого адреналина. Вот. Дима, с днем рождения. с днем рождения. Димочка, поздравляем тебя с днем рождения. Ты стал не только на год старше, но еще и на год старше. Мы очень по тебе соскучились. Надеемся тебя увидеть в следующем году в Севастополе. Привет, Дима, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе видеть как можно чаще своих любимых родственников. Особенно самую любимую сестричку Валюшку. Мы тебя любим. А Саша говорит. Чё? Дима, с днем рождения тебя просто. Все нормального, хорошего, будь молодцом, сильным правильно. Ходи по своему канату только вверх, не опускайся. Или Побывайте, что то хочет сказать, он немножко по-русски не разговаривает. Но он желает всего хорошего Поздравляю с днюхой, желаю тебе счастья.

Димон приехал с моря и сказал, что может собрать самодельный кальян. Мы, короче, удивились. Вообще никто тогда не говорил кальян, но был где-то класс восьмой. Он взял трехлитровую банку, там железную какую-то трубу, стакан нашел на барахолке, пищевые трубки пластиковые. Короче, собрал он кальян, мы его там курили часто. Потом, ну, курить было негде, мы поэтому постоянно курили на площадке между этажами. Иногда заливали туда типа коньяка, там, разбавленного на 50, что-то такое. И потом еще пьяные валялись по площадке в подъезде. Но один раз Димон решил, что мы все-таки цивилизованные люди. А и у него как раз уехали соседи, которые оставили им ключи полив... <свот> поливать цветы в их квартире. Но мы залезли в эту квартиру напротив, и еще купили. Ладно, неважно. И курили у них на балконе, в общем... Курим мы курим на балконе, отличный кальян, вид, все прилично в квартире, правда не наше, на первый там человек в пять, наверное, в эту соседскую квартиру. Тут Димона звонят. Дим, ты что делаешь, гуляешь? Да, да, ключи не брал, он такой, не-не, не брал, ну может забыл, я не знаю. Ну, в общем, не брал он ключи. Мы думаем, что делать. Выглянули в глазок. Вроде у Димы дверь закрыта. Такие же дураки, типа, мы видим, что у него <свят> творится дверь. Они а через закрытую дверь нас нет. <свят> Открыли дверь и, короче, начали мотать. И все выбирают, а Димон последний. И как раз, когда все выбежали, открывается его дверь. И такие, мы все видели, ва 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 В общем, был ему большой втык. А мы забыли тогда у соседей пачку табака дорогого. Она стоила тогда, наверное, гривен 60. Это для нас малых были большие деньги, но мы Даже... А, это не табак было уголь. Ну, неважно, древесный там какой-то. Воспоминания все стерлись, в общем, вот. И мы его забыли у соседей на балконе, так он там, наверное, и лежит. Уже странное видео какое-то, а в чем смысл?